пусть добавит в жизни света, два стишка про бадье лето. Вообще эти стихи, я их называю странными для себя, потому что неизвестно, откуда они берутся, зачем и кому они, в принципе, понадобятся. Некоторые сам не понимаю. Значит, как первое. Пока природа не грозит снегами, а бабьим летом одарила нас, ковер кленовых листьев под ногами нашептывает сказочный рассказ о том, что где-то есть страна на свете, где предвещают вечер петухи, где о мужском, а не о бабьем лете поэту пишут странные стихи. Второй. Мой возраст не любит сюрпризы и стряски, для юности дерзость и прыть. Но бабьего лета последние ласки пытаются душу взбодрить. И впрямь показалось, уходит усталость, и груз прошлых лет невесом. А солнце, купаясь в реке, любовалось своим золотым кольцом. Вот, ну что, так. Тема всякие разные. По стандартам и по ГОСТу жить как на болоте гнить. Если в жизни все так просто, отчего б не усложнить? И под грохот барабанов мы рванули на штыки. До чего же из баранов аромат на шашлыки?